Всім доброго часу суток. Вискочили ми на коп, так як поля всі засіяні. По полям ми засіяним не ходимо, шукаємо старі дороги, по лісі шукаємо, хутора всякі різні такі. Тут проходила дорога, стара, от видно, от, очерти залишилися. Вот тут попробую, конечно, все заросшее. А вот тут с краю хотя попробую. Туда дали, может, она пришла по всей и дорозе. Побачим. Если что-то попадется, то покажу. Вот первая монетка у нас попалась. Украинская. 10 копеек. 2010 год. Переїхав я з той дороги, подивився там, зароши погано шукати. В ліс заїжджав, по лісі тільки гільзи, по дорозі більш нічого немає. Тут от хутора були. Думаю, по хуторах покопаю. Тут вже звісно копано, як завжди. ну але на ходочки попадаюсь. Така отканинка попалась. Є даже ці штучки ззаду. такая находочка. Украшение конской упряжи. Вот монетка у нас еще попалась. Завдепия. Три копейки. Тысяча девятьсот сорок восемь. Санчик вообще бомбез. При копейки 1948 век. В добром стане. Монетовщик. Вот украинская монетка у нас попалась. 25 копеек 92 рит 1992 сложно вообще ходить, зарошился поля за ну, все равно пробуем. Пуговичка у нас попалась по ходу Обычно на что не похоже Ну, вот такая ушатана, то есть непонятно, что это за пуганица вообще Такая штучка, короче. Вот такая штучка у нас попалась. Я, конечно, на попередних видео она была тоже у нас. Думал, что это наконечник. Потом я запытал. Кажется, это ножик. Был. Одна сторона вот такая, думаю вплоть до того, что ножик может относиться даже до Киевской Руси. Но я точно не знаю, так что уверенным в чем не может. Вот монетка у нас попалась. 10 грош. 1923 год. Стандартные монетосики. Вот очередная монетка у нас попалась. Салдепи. Опять три копейки. 1971 А, это уже позднее Садепи 3 копейки 1971 Вот такая монетка Вот еще 2 копейки у нас попалось в депе. 1961 Вот такая вот монетка 2 копейки 1961 год Кабани от понаривали, це хожу по цьому. Так трава погано копати. По цьому-то попадаються на худочки. Така штучка у нас попалась. Колишня, походу, якась сапка була чи що це було таке. Який період то не знаю, може даже і царі. ну явно що не все є от прикол все закінчую я коп от мої находочки на лопаті канинка така і псевдепія в основному 3 копійки 48 -го. 71 го 3 копійки 2 копійки 61 го 10 копеек 76 -го. Ну, украинский 25 копеек, там еще 10 было их в машине. И 10 грош. 1923. -й. Польский. И цены понятно, какие штучки. И цены понятно, чиповые, какие Вот такие вот находочки. Все, всем удачи, всем пока.